Экономисты говорят, дефицита иностранной валюты в стране нет. Панику населения вызвали последние политические события и ожидания конституционной реформы. А точнее то, как в случае ее принятия будут складываться отношения между ветвями власти и Центральным банком. Перекупленная сегодня валюта будет перепродана. Ситуация не только управляемая, но и имеет перспективу стабилизации. Действуют факторы внутреннего ситуационного характера. Есть ожидания изменений в правительстве. Есть ожидания того, каким будет это правительство и какая будет реакция на изменения в правительстве основных торговых партнеров Украины. В городских пунктах обмена уверяют, иностранные валюты у них с избытком. Все желающие могут без проблем обменять гривну на денежные знаки других государств. А то, то, то есть вы работаете как вы, в штатном режиме, я могу да, в этом говорить. Нормально, все Горожане часто меняют валюту не в обменниках, а друг у друга. Говорят, ажиотажа нет, и доллары, и евро можно приобрести без проблем. А так в мире везде, везде доллары, евро растет. Плюс у нас еще Майдан. Брокеры электронных бирж говорят, гривна упала в цене, но в ближайшее время ее курс стабилизируется. Паниковать не стоит. Курс гривны действительно повысился, но волноваться не стоит. Если он даже повысится и, возможно, до отметки 9,5 гривен за доллар, но мы ожидаем, что он стабилизируется на отметке 8,8 по отношению к доллару. Вот. Поэтому наши рекомендации не спешить и не скупать доллар. В первом полугодии 2014 года, я думаю, все утихнет и Центробанк, возможно, выйдет с интервенциями на, на открытый рынок, что и под, позволит стабилизироваться курсу. Продавцы валюты утверждают, недостатка в иностранных денежных единицах в Севастополе нет. И хотя курс доллара и евро немного вырос за последний месяц, купить их можно спокойно и без очередей в любом обменном пункте города. Дмитрий Слезовский, Деливер Меджитов, программа «Наше время».